<свист> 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 Ой. Так. О, ну привет, житель мэр, ты уже вы, вы уже тут опсидивлей. Ну <свист> что, <свист> ты уже Да-да. Я так понимаю, мне не снялось, что мы в зомби-апокалипсисе. Это правда происходит. Ладно, вы тут обудьте, а я сходил до жителя поворот. Так, я вас тут закрыю. Для вашей же безопасности. Так. И, и если кто-то подивится это видео, я хочу вам сказать... И всем привет, друзья. Это первая часть моего влога в зомби-апокалипсисе. И я надеюсь, кто-то еще выжил и посмотрит Ладно. А я хочу провести вам экскурсию по э, моей базе вместе с жителями. Э так, тут у нас житель повар о, oh, привет, житель повар. Что у тебя а я решил, типа, ну, влог снять. И если кто все выжил в том зомби-апокалипсисе, можно подавить и комментарии какие-то напиши, и может Дэвин. О, ну вы не ну, и можешь это по своим справам. Ну, mm, о, oh, я бутеры возьму, вот такие, и вот такая чизбургер возьму, и сырный хлеб можно? Окей, okay, так, я тогда пойду. Так, вроде бы никто не подглядывает за Если кто-то подивится, то это не, не очень просто ванна. Тут есть еще такая потайная комната. И тут ми боекомплект, так сказать. Миниган, дробовик, пистолет, револьвер. Ну, короче, всякое оружие и броня. А тут все, что было у нас на базе, все, что у нас было в деревне за где год 10, лет, короче, когда я сюда переехал, и антиграфиционное устройство. Жители думают, что это уже все, ну, этого всего уже нет. И я надеюсь, что зомби не сломают нам базу, потому что они смогут это В общем, это устройство можно так надеть, и, ну, не можешь летать. Все. Воно, о, сейчас. Воно у тебя на спине, Ось вот такая штука у тебя на спине и она тебе позволяет летать. А если, Ось я летаю сейчас и я ее сниму все. Да, у меня кстати тут еще пули какие-то есть, но они, они, они пустые так что я их выкану. А кстати, вот это пусте? Надо его выкануть. Там м, м, надо все это мусор, короче, выкануть. Надо главное так. Я покажу вам сейчас часть нашего бункера с жителями. Вот вся такая комната. И вот сами дом. Так. Ить, ить. О! О, открыл. Вот так и у меня дом. Тут кровать еще одна. И в тумбочках вот такие вещи. Так, надо выкинуть цей мусор. Вот эти пустые штуки. Так, вроде бы цены пустые. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Там был зомби с дробовиком. И не мне не показалось. так я закрыл там блядь, да. Я лучше с другой стороны мусор выкину. А хотя... Я на дыр разбираюсь, может, это и не мусор, так что я его сюда выложу. Просто у нас был какой-то игрок и Сережа ну, э, и вот их вот такие вещи Но на них в один раз напали зомби и я просто нашел их беляба всеми виски... а кстати ой я стаскаюсь чтобы эту штуку надо ей выложить я не знаю может у нас взламаны а ну-ка на работу надо о! Работали. Так. Кто-то зашел это. Жители почулы. Так, надо быстро выходить. Я сейчас буду закрыть. Эээ, а это кто говорит? Я просто уже даже понял. Мама. А, ой. А, Татцы це наверное, на, на улице зомби какие-то. я не знаю, короче я ничего не чув. Ого, у тебя мэр пролагал. мэр пролагал. Так. Так, открываем. Я, в общем, вам все равно хочу показать ну, деревню. Хоть одна и подстанет, она осталась. Так, я возьму тогда дешево. Вот это. Вот это боевой ножик возьму. И антиродин, наверное. Да, антиродин возьму и противогаз. Ну, вообще-то на моей, ну, это, по сути, моя база. Но я и нашел. Тут раньше на этом месте была военная база. И потом, и типа, разбили И я построился, и потом ну, построил свой дом тут и нашел в оружие так что я даже не знаю, как они называются некоторые. Так. Хорошо. Так, противогаз работает. Так. Все и будет наша. А! Так. Обалдеть, сколько тут крови так сильно поменялось с последнего раза, когда я выходил. Ага, она не стоит зомби. Так, огороды сломаны. Дом жителя. Там Тоб... сидит мат и житель. Еще один. Военный. Ему, ну, наверное... Не, вряд ли. Так. Что тут происходит? А, это колодец да. Там есть вода вроде бы. Ох ты ж. Елки палки. Что случилось с домом мэра? А я говорю, рыбьем. Надо укреплять дома. Вон они меня не послухали. Ну ладно. Что а? это такое? Заражение. Ну, ладно. А -а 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 -а! Боже. О, все что это такое? Это протнутый скелет. Что тут вообще происходит? Ладно. Я уже... уже... Я уже переходил тут ходить. Но я все-таки пройдуся. Так. А, житель? Что это такое? Житель! Ты что, тут -а все это время был? Ничего себе, у тебя тут -а хата. Да, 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 да. я тут сидел. Тебе... Тебе, все нормально, у тебя еда закончилась. Житель, у меня есть с собой... Да, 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 да. У меня есть с собой еда, на. У нас там база, если хочешь приходить. Ус тебе еда бери. А я. Як... Вона... Ну, наша база там укрепленный великий дом, як у мэра. Ты побачишь, если захочешь, пройдешь. Я, в общем, буду обходить. Я буду обходить, и если шоу, возьму тогда на пойду. Уже темніє! Надо быстрее бежать. Пока не появи. Пока не пошла волна зомби. Бежать. Главное, чтобы на нас звука не сбежалась от зомби. Кстати, там штука, я так и не понял, что. Это? Так. Так. Э, надо все быстро цеснять. У жители не знают, что у меня такая есть. И я делен как кто тут написал. Но я не знаю, что это. Не разбираюсь, если честно. Так что выложу сейчас все свои вещи. Эм, так. Так. Надо быстро идти до жителей. И не надо спать. А то еще... Так. Ем, то. Житель-повар, нам надо уже как бы и ты спать, а то еще... Бо ты же знаешь, какие зомби. Е, бо если ты будешь ходить ночью, то они тебя почуют Лучше прийти спать. Ну сейчас буду на э -э, Ага. Давай, придешь потом до нас. Я оставлю открытыми двери, и все. Если что. Так, жители. Ой, буду спать, наверное. Спокойной ночи. Спасибо. Ой, так, один житель повар. А, уже, наверное, на кухне. Ладно. Так. Что ж мы поделать? Так. ладно. Так. Я даже не знаю, что делать. Так. Ой. такс. Так. Мне не кажется, где там кто-то говорит. Не понял. А ну-ка, надо послухать. Так. Тут у него никого не было. Надо обновиться. Не понял, ты еще кто такой? Как ты сюда попал? Ну ты кто такой? Это моя база, что ты тут делаешь? Но я беженец, я примил с другого села. С Тут вообще поблизости нет ничего. С какого села? А я с далеких краев. Да? Ну ладно. Да. Проходь тогда туда. М -м -м. Короче, иди за мной. Ой, сейчас подожди. И ну, пока что стоит тут. -то. А я сходил и мэром. Так, ну ты понял, короче? Да, хорошо, отдыхай. Михаил... Да, хорошо, отдыхай, живой тут. Ага. Так, странный вот об этих еще был голос, напоминаю Сережу мою. Ну ладно. Наверное, ты ее показалась. Да, наверное. Так, стоп открыта не понял что дверь открыта в мою хату ничего ничего а он ничего не украл а він, наверное, знав, что он А, он наверное знал что это не пусти штука он мне солгал он не закол села он наверное где бор стоп так надеюсь это не то что я думаю Блин, чисто в мой схрон. моя броня. Четыре пушки. Мини-ган забрал. Нет. Блин, забрал почти все. Хорошо, хоть топливных бакел баки оставил чуть-чуть. Я не знаю, конечно, что это и зачем бы на мне. Ну, наверное, пригодится. Это не лучше возьму. Пистолет и обойма для пистолета. У меня есть такая. Во. Я лучше возьму с собой оружие. Вот такая обойма. И сюда положу. Не думав, что первый попавшийся человек меня обокраде. Ладно, один на всю броню. У меня один. А так, оставлю ее. вроде бы не дуже важка. ранец и что за такое? Очки ночного видения. Подеваю угу. их. И ранец. Это куда? О. Так. А что это нам не надо? Наверное, топливо мне для этого надо. Хорошо, что тут раньше военная база была, и я решил тут построиться. Закидываю сюда топливные баки, еду, так, пистолет. А у нас полите по что у меня появилась какая-то броня. А, стоп. А, ладно. Так. Фух, не закрывайте, а наш обжитель повормана не заметил. Так, а наш обжитель повормана не заметил. Так. И бежать. Оно! Она заметила. Она идёт сюда. Нет, жизнь, убиться не надо. По А, Стоп, я летаю. Я летаю! Я птик! Я птица! Оу, ну! Надо не забывать, что она вс одна жизнь! Так, я лучше, пожалуй, едину броню и проведаю того жителя. Опа! вода Я так буду знать, до полу, вот. Фу, Скелеты. Капец. Ла. Так. Ла. Житель, привет. Что это тут нормально у тебя? надо тебе принести? Те я есть. что то а, да, Окей, я сейчас быстренько загоняю и принесу тебе еду. Нет, это мне, надо быстро принести жителю еды. Так, я уже... О, нет, уже ночь, надо быстро пронести ему еду. И все. Так, хорошо, что надо и Хорошо, что я додумался прокопать. О, житель, привет. Привет, тебе? я тебе... Еще... Оставайся тут, а, о боже! Фух. Ой. У меня сейчас, видимо, с головой, бо ты исчез. Ладно. О, все, я принес тебе еды на... О, все, яйцо. Спасибо. Можешь спать сегодня тут, потому что уже ты Да, согласен, ладно. Я надеюсь, я не помешаю, и я, если что, буду спать за оружием в руках, а то мало ли еще зомби нападут. Окей. А okay. Ты пишешь караулить? ладно. Да. Спокойной ночи. Ой, ой. Так, уже день. О, уже день. Так, житель. О, а да вся еда. Я боялся, то уже там штучала. И зим ей. И... Ого! Ну ладно. Я тогда пришел короче, до себя на базу, давай. Надеюсь, это все будет хорошо. А я пришел. Так оп хорошо, що уже день. Зомбі, вроде би днём немає, но мене пугає ця постройка. Ми построїли жильник, коли тільки зашли е -е, і все ще було нормально і не було... Ой. Так, а як сюди пройти? Оп. Так. А ну-ка, хто тут? є хто живий, Ай. Есть кто живый? О боже, не меня! Я туда не пойду. Надо убегать, мне не нравится. Я не идти туда. Так, открываю. Ага, точно. Я же что надо типа на Эрбайне. А, надо вот это заховать. Пищите. И дай бы заховать. Снимаю всю обмундировку. Это почти все, что у меня осталось. Вся броня и все остальное. Так, снимаю. Это будут боеприпасы. А, это все облили. И оставлю это себе, Так. Фух. Ну. Вот такая у меня получилась вот такой у меня получился первый влог, первая серия. Думаю, на этом можно заканчивать. И всем пока, друзья. Всем удачи.